Ну где же? Может быть, хотя бы с помощью камеры смогу приблизить. Многие из вас, наверное, сейчас... Ой, извините. Многие сейчас, наверное, из вас не понимают, что происходит. Но пару раз за кадром я, понимаете, пытался добиться. Хотел пробить стены, залезть как-то вовнутрь, туда вообще не получалось. Абсолютно. Там стены, я не понимаю, из чего они тут сделаны. А прыгать вниз, да ну нафиг. Извиняюсь. Изображение. Там высота какая, я разобьюсь. И еще я обнаружил то, что пропали порталы. Я еще пару раз, смотрите, пытался прыгнуть туда. И... Ой, погодите сейчас. Опа. Ничего. Не реагирует вообще. И тот портал в том числе. Я просто не понимаю, что происходит. Скорее всего, это все случилось, когда я отрубил эту штуковину. А квантовые порталы создаются не только из-за магнитного поля. Они могут дальше держаться из-за ядерного реактора. Значит, здесь его нету. А значит, мне незачем лезть в лабораторию. Я все-таки хочу пофоткать. Там, ну, там точно что-то интересное есть. А с той стороны, как бы, ну... Как бы так нормально выразиться, я туда, значит, иду. Пытаюсь открыть дверь, а она вообще не открывается. Господи. Смотрите, сейчас я вам сейчас все покажу. Она вообще не открывается. Я просто в шоке, что здесь случилось. Смотрите, смотрите. Вообще не открывается. Вот, абсолютно не открывается. Вот куда бы я ни тыкал, она вообще все застыла. Господи. Она застыла, видите? Все, застряла. И я как бы не понимаю, что случилось. Ну, то есть что-то вот вообще сильно здесь изменилось. Я вот даже не знаю, что, я не понимаю. Вот что-то сдвинулось, что-то не так. Вот что вообще не так. Здесь чего-то не было. Вот вглядываюсь, не могу понять, чего здесь не было. Может, мне, конечно, кажется. Ну-ка. Вроде бы не было продолжения скалы. Блин, я фотографии не делал. Придется пересматривать видео. Сейчас быстренько. Вот этого куска не было. Я вот вам серьезно говорю. Вот этого вот кусочка не было. Он вроде почесался. Вот этого вот куска не было здания. Какого здания? Вот этого вот куска горы не было. Вот, блин, еще и метель началась. Можно, конечно, спуститься, посмотреть снизу. Там же метели нету. Блин, меня сейчас здесь засыпет. Ладно, быстро в палатку. Под крышу хотя бы. А то реально засыпет. Понимаете, случилась какая-то вообще... Какая-то непонятная, извиняюсь за выражение, фигня. Вот прям вообще фигня полная. Вот что это такое? Вот. Какие-то изменения, какие-то сдвигания. Двери теперь некоторые не открываются. Вот вообще непонятно, что это такое. Ну, вход в лабораторию до сих пор открыт. Спуск вниз есть. Ладно. Не знаю, может завтра что ли попробовать, потому что сейчас... Сейчас-то мне куда лезть? Вот залезу я туда. Заметет. И как я теперь потом пробираться буду, блин, через этот снег? Завалит все. Залезу туда. Потом подняться не смогу. Снегом все заметет. Может быть, все-таки, конечно, можно попробовать завтра. Но завтра-то я что буду делать?
Ну вот пойду я завтра, и что? Так. Можно действительно сходить завтра и посмотреть, что будет с этим. Пропадет ли та гора, например, или станет открываться ли там дверь. Господи. Минуточку внимания, я рекламирую свой же клип, который называется «Любимый Тёма». Посмотрите его на моем втором канале. Вот очень крутой трек, по мне так, песня хорошая, добрая. Правда, немного я там намудрился словами, ну что ж делать. Все-таки мой первый клип. Так что посмотрите на моем втором канале, который называется Рейд Истории. Пожалуйста. Если не хотите, можете не смотреть. Я действительно никого не заставляю. Я не заставляю, не принуждаю. Я вам в каждом видео говорю. То, что если не хотите смотреть то, что я советую, то и не смотрите. Это ваше дело. Я просто делаю видео на YouTube. И меня это как-то, не знаю, расслабляет, что ли. Мне нравится записывать видео на YouTube. Так что, пожалуйста, посмотрите, если вы, конечно, хотите посмотреть. И поставьте свою оценочку в виде лайка. Или дизлайка, конечно же. Ну ладно, я возвращаюсь к нашему дорогому фильму. Так, сейчас. Так, блин. У меня появилась идея. Можно завтра сходить и все-таки спрыгнуть туда. Но разлить водички вниз. Где я возьму воды, вы спросите. Там неподалеку на спуске есть небольшое озерцо. Ведро я с собой взял, чтобы набрать образцы снега отсюда. И я могу сходить вниз, ведь я уже нашел способ, как можно слезть. Тем более порталы и магнитное поле уже не работают. Могу просто спокойно спуститься, пойти туда, набрать воды и спрыгнуть, разлив под собой воду. Чтобы, как бы, не разбиться. А есть возможность, что вообще за ночь там снег навалит, и я смогу в сугроб спуститься. Но это, конечно, вряд ли. Ладно, давайте, до завтра. Господи. Надо камеру выключить. В общем-то, ой, господи, я тут посидел, посмотрел, поглядел видео в телефоне. К сожалению, я не знаю из-за чего, наверное, из-за действия магнитного поля. Я проснулся очень рано утром. Видите, еще даже луна не зашла. Вон солнце выходит. В общем-то, сидел здесь, смотрел видео на ютубе. И хотел понять, почему так произошло. Почему резко все вот это вот случилось. Я узнал то, что дело все как раз таки в том, что я отключил главный генератор. От него не работают ничего от него больше не работает. То, что от него работало. То есть, по такому же принципу, я уже все. Я это уже никогда не смогу вернуть, потому что, как бы, понимаете, чтобы это вернуть, нужно восстановить этот механизм. Если я его восстановлю, так сказать, тогда здесь случится полный хаос. Опять включится магнитное поле. Опять не смогу выйти. Вообще не понимаю. Господи. Что ж такое происходит-то? Ну, я решил все-таки сходить туда, пофоткать. А еще я прочитал то, что здесь пропадают люди. Это так, наверное, грозно случало, да? Сейчас я очищу здесь снег. Пропадают здесь люди, в общем-то. И потом, ну, их, вообще не могут найти. Я все подозреваю на того самого монстра. Ну, и, в общем-то, я решил их освободить, если они еще живы. И пойти туда. Ну, выйду я туда, конечно же, не сейчас, а днем, потому что,
Как вы понимаете, если я выйду прямо сейчас, то это считается почти как ночь. То мне будет стёсненько. Так что все. Жду до утра. И как же все-таки красиво небо. О, вы уже здесь? В общем-то, я хочу здесь разгрести быстренько снег, чтобы я мог пройти. Господи. Господи. Я все-таки решился туда пойти, но спущусь вниз как бы. И дело с концом. Ну, просто спущусь туда и все. Но сначала мне нужно подготовиться, там взять с собой всякие дела, рюкзак. Горные козлы. Ты что они здесь бегают? Козлы вообще. Извиняюсь. Так. В общем-то, я здесь себе всю жопу отсидел. Извиняюсь за выражение. Всю жопу отсидел. Пока ждал, когда будет вообще полдень. Ну и, в общем-то, я сейчас пойду туда. Ой, наверное, сейчас многие из вас, кто смотрит, скажут: ой, не завидуете, мужик. Но, к сожалению, и не надо. Потому что я сейчас пойду. Да. В такое место, где творится полнейший ад, темнота, все дела, страшнота. Ну, в общем-то, с Богом.